Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Не перший раз говоримо про те, що чоловіки і жінки мають різні біологічні ролі. Чоловіча задача залишити якнайбільше нащадків, жіноча обрати найкращого для власних нащадків батька і виростити їх. Відповідно статі визначаються і ролі соціальні, і механізми нашої поведінки в ідеалі. Тобто передбачаємо, що жінці природно користуватися своїми способами життя, і це буде ефективним і продуктивним для її жіночих завдань. І саме це буде робити її щасливою. Енергія жінки м'яка та текуча, сихні її сторони в умовній слабості, прийнятті чутливості і чуттєвості. Сфера жінки це не дії у прямому сенсі, а передусім почуття і емоції. Навіть агресія у жіночому прояві це хитрість, агресія завуальована, але не менш небезпечна. Про жіночі способи життя і чи реально у повному сенсі бути жінкою у році 25 Путей возврата в свою в свои корни женские состояния и этим мы окутываемся их возлюбленных мужчин мы проецируем себя и за счет этого мы становимся более красивыми, более цветущие более гармоничные что можем сказать еще як у человека так и у є и человечи и женучи энергии и це нормально как нам чувствовать, что мы на связи со своей сущностью, со своим центром, в гармонии с собой? Можем мы это У нас есть некие такие вот психологические центры. И их у нас семь. Первый психологический центр — это наши женские корни. Это наша уверенность. Это наша самоценность. Сегодня достаточно много женских практик, которые агитируют женщин, начинает работу со второго центра, который отвечает уже за взаимоотношения. Что получается в результате пропуска самого важного и главного первого центра? Сегодня очень много женщин тех, которые не могут пригласить в свою жизнь мужчину. У них не складываются отношения. Если складываются отношения, то они достаточно болезненные. Это очень разрушительно для женщин. А чего? Почему так происходит? Потому что все практики, которые начинаются со второго центра, они несколько теряют свою ценность, когда подрублены наши корни, когда подрублено наше материнство, когда подрублена вот настоящая женская ценность. Она находится не на втором центре. Придите ко мне, и я вас научу быть хорошей любовницей. Придите ко мне, и я вам преподам какое-то искусство. Это уже следствие. А первое – это собственная ценность. На этом центре женщины становятся ведущими соединяющийся с энергией Земли. Земля. Это женская энергия. Посмотрите, насколько она изобильна, насколько она красива, насколько она полна. Сколько сезонов мы проживаем на этой земле. И лето, и осень, и весну, и зиму. И женщина, если она в своей природе, она тоже проживает огромное количество своих сезонов. И поэтому корни, нам очень важно своими корнями, женскими корнями, соединиться с матерью, с этой прекрасной, удивительной, невероятно сильной, мощной, стихийной силой Земли. И благодаря этому подъему, взращивая себя на каждом центре, мы становимся любящими, принимающими, открытыми. Мы очень много можем подарить своей чувственности, красоты возлюбленному. Очень многое зависит от нас, от женщин. Мы те женщины, которым рожаем этих детей, которые их воспитывают, которые придают и показывают, что значит быть мужественным что значит брать на себя ответственность. Знают или понимают женщины, насколько важно знать тонкости воспитания и разбираться в таких вот, может, не совсем знакомых для них нюансах. Наши практики, методы очень помогают женщинам понять, какая же ихняя, говорить, инская энергия, какая мужская. Как взращивать женскую энергию, как взращивать мужскую энергию? Чи можем мы сказать, як у человека, так и у есть и и энергии нормально? Так и есть. Мы уже рассматриваем энергию как качество сознания. То есть и мы поднимаемся в своем сознании выше, выше, выше и выше, проходя все центры. Тогда мы можем сказать, что мы соединены с Богом. Это состояние не каких-то подавленных эмоций, не каких-то подавленных историй. Это, наоборот, выход. Выход из всех сложившихся негорастев, Можна даже сказати, це очень таке хороше, красиве українське слово. негарасла. якщо я зараз у себе вдома у, у якомусь своєму звичному фонді з яких з причин я не готова йти а, в жіночі практики в, в тренінги, в семінари, так що я можу зробити сама зараз для того, щоб гармонізуватися? Сьогодні ще такий тако є цікавий момент безконечно ругати наше тіло, наше тіло це живий інструмент. – это храм, в котором живет душа. Что происходит у нас сегодня? У нас есть горшочек в виде нашего тела. И у нас наверху есть воздушный шарик. Это наша душа. Если мы говорим о красивом, одухотворенном теле, то, соответственно, нам нужно принести душу и духовность в это тело, для того, чтобы оно стало живым, для того, чтобы оно стало женским, цветущим чтобы оно вокруг источало этот женский аромат. Просто встать утром и уделить всего лишь пять минут на такую удивительную, простую и очень эффективную практику. Чтобы поместить наш шарик в горшочек, соединить душу и тело, что мы должны сделать? Мы можем сесть в любой расслабляющей позе. Сесть на стул, сесть на диван, расслабиться. Желательно расслабить свой позвоночник, свою ось жизненную. Закрыть глаза. Положить руки на наш сакральный центр вот таким вот образом. И начать дышать. Именно через дыхание мы соединяемся со своими истоками мы соединяемся с женским гормональным центром, со вторым, а может даже и с первым центром женщины, с нашей маточкой. Прикосновения, они нежны, они чувственны. Почему так? Да потому что руки наши, они как продолжение сердца. И мы соединяем два сердца. Сердце физическое и сердце женское женская духовность. И тогда энергия начинает литься удивительным потоком. И мы чувствуем, чувствуем свои ладошки на своем сакральном центре. И мы начинаем дышать. Очень медленный и расслабленный вдох. Через открытый рот. Не через нос, через открытый рот. И такой же глубокий выдох. И мы можем позволить себе еще звучать в этом вдохе и в этом выдохе. И таким образом происходит очень мощная и сильная самостройка. Этим дыханием, этим соединением мы как бы наращиваем вокруг себя магнитный контур, такую вот силу притяжения. Это достаточно женская энергия. И потом говорят, что у нас случаются чудеса. Это как раз вот и есть про наши женские чудеса, про нашу женскую мистику, про нашу силу, силу вдохновения. И все меняется вокруг. Быть женщиной, быть коханной, любить себя и мир навколо как, власне середовище. Приймати принимать своїх своих чувств и У них. Бути чарівницею хвилювати і надихати, бути жінкою бути мамою, матеріалізувати любов у дітях, виносити, виплекати, виростити, зігрівати, балувати і тішити дитину, передати всю мудрість, всю силу, всю свою душу. Бути жінкою це бути господиною і берегіною. бути хазяйкою дому, що манить і чарує, що кличе повертатись та відпускає для нових. Подвихи. Хозяйкою дому, де тепло, сито и затишно, де спокойно и добре, и где любят. Как полюбить себя? Это можно сделать через приятие. Приятие себя со всеми своими светлыми и со всеми своими темными сторонами. Потому что я принимаю только одну сторону, светлую. Но я не позволяю себе быть стихийной, эмоциональной, крикливой. Это нужно признать, что я могу быть такой, я разная. Иначе, если я только на одной стороне, я становлюсь пластмассовой, я становлюсь кукольной, я становлюсь угодной. Это то же самое потеря себя. Мы отсекаем себя частями. И мы тогда перестаем звучать по-настоящему, по-настоящему своих женских ритмов. Я не говорю за то, что мы должны истерить доказывать через истерики, через дикие эмоциональные состояния. Но они все равно над нами тяготеют. То есть, и когда мы осознаем и признаем одну сторону, и признаем, и осознаем вторую сторону, мы себя как бы отправляем в центр. Мы признаны. Мы выходим из этой вот дикой концепции разделения. Ты должна. Когда нас всех женщин, ты должна. Тут мы можем сказать, что жінці у э, першу чергу потрібно звернутися до себе и прийняти себе, а не йти у тренінг, як заробляти гроші, чи як э, планувати час, чи щось таке, чоловіче, Однозначно, однозначно. Почему? Потому что мы набираем собственную уверенность и ценность. Мы понимаем, как это начинает работать на практике. Было бы хорошо, если бы женщины имели возможность и желание собираться в женских обережных кругах. Это мощная наша женская сила. Когда вся наша энергия, она увеличивается в несколько раз. И тогда все происходит намного быстрее. Счетцы Женучего Бережнякова. С очень давних времен. В эти обережные круга приходили женщины. Это своего рода похоже на сестринство, в котором всегда и присутствует любовь. Доверие. Это место, где можно поделиться своими гораздами и не Найти решение, очень хорошее, очень качественное решение своих негораздев иметь очень сильную поддержку других женщин. То, что, в общем-то, мы не можем получить в социуме, потому что сегодня каждая женщина начинает работать и работать как бы на износ. Она входит в качественно мужские энергии, очень янские. Что происходит? Меняется ее состояние, включаются программы выживания, конкуренции, сравнения и постепенно женщину затягивает она начинает терять себя. Вместо того, чтобы развернуться к себе, она начинает отворачиваться и уходить. И что самое интересное, эти колы развивают удивительное творчество. И женщине тогда не нужно пахать, как лошади. Это ситуация «я и баба, я и бык». Нет, тогда есть возможность через рукоделие, через то, что ты умеешь, допустим, лучше всего поделиться в этом, в этом круге. И обычно самые первые покупатели – это женщины, которые говорят, «О, да, мне это нужно, я так долго этого искала, где ты была?» Где я? Такое счастливое стечение обстоятельств. Но счастливое тогда, когда мы осознаны, тогда, когда мы идем по женскому пути, тогда, когда рядом с нами есть проводники, женщины, те, которые на своем опыте очень многое прожили. Чи таке звернення до жіночих практик і до себе як жінки, ну в глобальному сенсі, про який ми зараз говоримо? Чи може жінка у сучасному світі триматися у цьому стані? Наприклад, я така жінка. А наприклад, квартира в мене в оренді у мене троє дітей, хтось закінчує школу, хтось до садка. Работа мне не важна. у меня на рыбалке третью добу с выключенным телефоном, я не знаю, с кем, с с чем он там занят. И что мы можем сказать, что такие практики, которые мы ну, начинаем проводить, они будут работать. Я могу расслабиться, бути женщиной, и все будет налаштовуватися само собой. Можно оставаться. Но для этого нам нужна поддерживающая, регулярная практика. Потому что внешний мир, он построен на мужских энергиях. И нам очень непросто выжить. Поэтому я говорила о дисциплине и о практике. Прийти хотя бы раз в неделю именно в женский круг, на женскую практику. Мы проводим множество семинаров, мастер-классов, тренингов. Мы ездим с женщинами путешествия. И не просто путешествия, это путешествия со смыслом. Мы посещаем те женские, сакральные места, места силы. Которая нас з нашою матір'ю матірю землею. Можемо ми сказати, що якщо жінка обирає бізнес, то теж доцільно обрати а, з якимось жіночим таким смаком, тобто, можливо, напрямок, якийсь такий жіночий, творчий, якийсь креативний. Якщо ми обираємо а, спорт, щоб бути в тонусі в формі, то це теж, окрім тренажерної зали, ми маємо ще безліч а, практик, про які ми, можливо, ще не знаємо. Так? Есть активные динамические медитации. Они очень красивые, очень мощные, и они работают на разных уровнях. Душа, дух, тело, сознание, подсознание. То есть одной практикой мы можем решить достаточно важные для нас вопросы. Мы можем работать и с подавленными эмоциями, и с нашими верованиями. С нашими идеями, с нашими ментальными конструкциями. Это необычно мощный ресурс. Есть у нас более такие практики медитативные и расслабляющие. Главный секрет это вернуться к себе, развернуться к себе, услышать свои чувства, разобраться со многими подавленными эмоциями, разобраться с болевыми э, ситуациями. Потому что в таком состоянии сознания женщина ничем не может делиться. Абсолютно. Мы можем долго заниматься построением цели. Мы можем долго заниматься тайм-менеджментом. Кто нас этому обучает? Мужской мир. Как вернуться к себе? Как взрастить эту ценность? Как услышать себя? Как услышать голос своего сердца? Как услышать голос своего тела? как услышать свои потребности. Это очень важно. И всему этому мы можем научить женщин, как вернуться к себе. Это для женщины первоочередное задание. И тогда, поверьте, у вас будет бизнес, у вас будет прекрасная карьера, только без усилий, не из насилия не на мужских каких-то акцентах, а именно на женских. Только подумала, и все уже материализовалось, все сбылось. Это очень интересный такой вот секрет. Мой человек не умеет зарабатывать, мне приходится это делать за 2, как-то неправильно, Женя 32 а роки. Главное для вас это вернуть ваше женское состояние. Вам нужно побольше сегодня заниматься практиками, вернуться к себе. Это самое важное и самое главное для вас. Начать чувствовать себя. Тогда ваш мужчина постепенно, я не говорю, что сразу, он постепенно начнет меняться, но начать вы должны с себя, только с себя. Сто раз я що что має ходити в довгих спідницях. Какая різниця Виктория. Еще с давних времен женщины носили юбки. И была такая традиция, что женщина в 15 лет на выданье и одевала юбку. До этого она юбку не носила. И младшая сестра этой женщины не могла одеть юбку потому что она одевала юбку, когда была уже засватана. Если мы заглянем в историю, женщины любых традиций всегда носили то ли сари, то ли длинные малдахины, то ли длинные сарафаны. И в этом была особая женская мистика. Почему? Мы возвращаемся к вопросам к земле. Юбка. Она создает очень мощный колокол. Наши Сегодняшние физики говорят, что эта юбка создает удивительные торсионные поля. Что это значит? Это просто начинает закручиваться энергия. И закручивается энергия в правильном направлении. Поскольку мы подпитываемся из Земли наше женское начало, у нас создается определенный поток, который наполняет наши корни и репродуктивную женскую систему. Нашу матку, этот купол. Он дает возможность этой энергии подниматься и окутывать нас. Это очень сильное, своего рода, такое мистическое свойство привлекать мужчин. Вот, м -м, эту женщину нужно завоевать. И это сделать не так просто. Мене родина выховала в суворых правилах, и я мала такой бути світською дівчинкою. Але зараз дорослою я, наприклад, палю чи можу вилиятися, якщо потрібно. Чому чоловікові це допустимо, а женщине – ні. Валентина. Это, конечно, не развивает наши женские качества – курить и материться. Почему, в общем-то, нам хочется материться? Потому что мы подавляем свои эмоции. В нашем социуме не принято сказать что-то в лицо нас этому не обучали, в нас это подавляли. Эта подавленная гневная энергия, она начинает продуцировать в нас. И тогда мы начинаем выговаривать эти низкочастотные вибрации. Нужно прийти поработать э, с эмоциями. Выплеснуть эти эмоции посредством практик в совершенно безопасном эко экологическом пространстве. Это очень важно. Тогда у вас отпадет совершенно желание материться. Чекаємо від світу змін на свою користь, але змінити реальність ми можемо лише через себе. First be a woman По перше, бути жінкою, а життя ще простіше. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди, але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Як допомагати собі, якщо трудно? 11 років я приймала наркотики. Это жизненная ситуация, которая просто требует взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. Все мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, що мир, в якому ми живемо, це гармонія. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. Ніби все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо щастя? Мы укатываем в даче. Очень важно внимательно прислушиваться к себе, заботиться о своем состоянии. Девочка, с которой я живу, она была моим другом. Мы стали вместе жить, мы не просто не друзья, мы не здороваемся. 90-60-90. И мы все пытаемся соответствовать, сидим на изнуряющих диетах, ходим на фитнес, чтобы соответствовать какому-то образу. Но при этом мы теряем себя. Залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Аддихає. Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс на активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом. Ресурс звичайно не безкінечний. Тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Встановлення роботоспособності одне, а другоє, якби психологічний момент ли я? Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.